Чи знали ви, що з кожним кроком наші ніжки отримують навантаження, яке у півтора рази більше ваги тіла? Ось чому ввечері після активного дня ноги, так би мовити, гудуть, щоб забути про це відчуття мерщій на ранкову зарядку. Доброе утро, друзі! С вами я, Денис Сілантів. Многие женщины часто боятся слова объем, хотя это не совсем правильно. Есть места, которым этот самый объем не помешает. Сегодня я предлагаю уделить внимание икроножным мышцам, чтобы сделать их крепкими и рельефными. Для начала становимся ровно, руки на бедра, левую ногу поднимаем вперед, стараемся носочком описать окружность 15-20 раз. Для поддержания равновесия возьмитесь за опору или стену. Ногу не сгибаем в колени, затем меняем. Так повторите по 4 раза каждой ногой. Что такое красивые ноги? Это прежде всего правильные пропорции. Часто девушки уделяют внимание бедрам и забывают про икры. А зря не ленимся и переходим к следующему упражнению: садимся на корточки, руки ставим на пол. Теперь, не отрывая ни рук, ни ног от пола, без резких движений поднимаемся старайтесь максимально распрямить ноги в коленях. Чем больше вы постараетесь, тем лучше будет эффект. После упражнения можете помассировать икры. Это избавит вас от болевых ощущений, которые могут возникнуть после непривычной нагрузки. И самое главное, чаще улыбайтесь, вам это очень идет.